Доброго времени суток, дорогие друзья! Рада вас приветствовать на канале Альфа и Омега. Благодарю за лайки, просмотры, комментарии. Благодарна всем тем, кто поддерживает и ценит мой труд. Активнее взаимодействуем и подписываемся на канал. Помним всегда о равном энергообмене, который помогает нам двигаться вперед, расширять наше пространство, перспективы, а также укреплять наши защиты и восстанавливать их. Итак, общий расклад у нас август, ветер перемен. Что же мы будем смотреть? Это будет прогноз на следующий месяц. Будем смотреть сигнификацию месяца, важные события, события которых не избежать, радости, основное работа, деньги, отношения, ветер перемен месяца, что изменится, итог и подсказки. Итак, в раскладе у нас участвуют 3 колоды. Колода Таро снов, колода Таро зачарованного леса и Таро исцеляющего света. Пока я готовлю колоды к работе, вас прошу, пожалуйста, подготовить себя к восприятию информации. Помним о том, что качественно работаем с информацией для того, чтобы не притягивать чужую ситуацию, потому что она отяжеляет наши энергии. Это во-первых. Во-вторых, ваша интуиция работает первые 3-8 секунд. И она вам обязательно подскажет, что непосредственно имеет к вам отношение. Расклад актуален на август месяц. Итак, я думаю, вы уже готовы, и мы начинаем. Август, ветер перемен. Первое. Сигнификация месяца. Далее, важные события месяца. События, которых не избежать. Радости, маленькие, большие, какие будут, какой подарок нам пошлет Вселенная. Давайте все-таки вот так пододвинем, чтобы было все компактно. Работа. Уже многие выходят из отпуска и начинают свою трудовую деятельность. Деньги. Что будет происходить с денежным каналом? Далее отношения, взаимодействие с социумом, отношения с родными, близкими, друзьями, с любимыми. Все это мы попробуем рассмотреть. Ветер перемен месяца, что изменится? Итог всего и подсказки. Итак, смотрим дальше по позициям. Сигнификация месяца. Важные события. События, которых не избежать. Радости. Работа. Деньги. Отношения. Ветер перемен месяца, что изменится, итог и подсказки. Смотрю внимательно на подколодные, потому что это передает нам энергии месяца. И далее смотрим сигнификация месяца, важные события месяца, события, которых не избежать, радости. Далее работа. Деньги.
отношения, ветер перемен месяца, что изменится, итог и подсказки. Ну что, у вас настанет какое-то просветление, какая-то ситуация вам откроется, какая-то тайна станет для вас явью. Вы поймете, что происходит на самом деле. В начале месяца вы будете ограничены в своих движениях именно потому, что будете искать ту информацию, тот пазл, который вам не достает. Но вы в конечном итоге обретете эту информацию, и она прольет свет на многие вещи, на те события, которые вас окружают, а может быть и на людей. Итак, сигнификация месяца. Ну, вы будете мечтать о том, что вы должны реализовать в этой жизни. Во-первых, это будет вам под силу сделать, потому что Вселенная вам даст энергию на реализацию этого проекта, и свои мечты вы воплотите в жизнь. У вас будет полная наполненность. Вы будете гореть этим новым проектом, либо каким-то желанием или мечтой, либо новой работы. Но у вас в самих будет идти борьба. Вы будете четко понимать, что вам что-то надо поменять в своей жизни для того, чтобы в этом месяце достичь желаемого. Также хочу сказать, что вы окунетесь полностью в работу, и работа вам принесет наслаждение и удовлетворение. У кого-то действительно сбудутся мечты, кто-то сделает какие-то существенные покупки, либо недвижимость, либо автомобиль. Также хочу сказать, что очень бурная будет ваша жизнь в отношениях и с близкими, и с родными, и с любимыми. Также у кого-то могут развиться романтические отношения, и они будут очень удачными. Такова сигнификация месяца. Смотрим далее. Что же дальше? Важные события. Важные события – это движение вперед. Закончится ваше ожидание. Вы ожидали после каких-то тяжелых разрушений в вашей жизни. Действительно ожидали помощи со стороны на самом деле, и это полностью вас тормозило в вашем движении вперед. Вы находились в измененном состоянии, но наконец-то вы получите то, что должны получить, то, о чем вы всегда думали, и то, что планировали. Кто-то получит очень важное известие, которое принесет вам благополучие и достаток, а также новые жизненные силы для движения вперед. Кто-то может переехать, кто-то отправится на работу по контракту, но я вам точно говорю, что ваши все ожидания закончатся. Кто-то, конечно, был в отпуске, отдыхал, расслаблялся, какие-то неприятные события происходили в тот момент, но по окончанию этого отпуска кто-то приступит с новыми силами к работе. Вот такие важные события. События, которых не избежать. Не избежать вам того, что вы будете полностью наполнены после опустошения своей души. Вы постепенно, маленькими шажками двигались к своей наполненности и к эмоциям, к положительным. И это произойдет. Вы наконец-то почувствуете баланс и гармонию в своей душе. Замечательно. Далее смотрим. Радости. Какие же радости? Вы выйдете из тупика, и наконец-то наступит тот момент, когда вы почувствуете свою ресурсность. Да, на самом деле работа принесет вам достаточно денег. Вы долго вкладывались в это во все, и наконец-то исполнится ваше желание. Идет полное наполнение вашей жизни благополучием и достатком.
Хорошо. Работа. Работа будет основана полностью только на интеллекте. Вы будете просчитывать все возможные варианты. Будете, конечно, комплексовать, сомневаться и бояться, но этого не стоит делать. В первую очередь вам стоит избавиться от двойственности, сделать определенный выбор, войти в гармонию и баланс, а мы видели, что вы это сможете сделать, потому что у нас в этой позиции падают 2 двойки. И наконец-то, у вас это получится. Вам поможет человек из прошлого. Человек может быть вам близким другом, либо родственник. Независимо, кто меня смотрит, мужчина или женщина. Также и родственник, родственница может быть. Человек прольет вам свет на ситуацию, которую вы считали уже патовой, и вы поймете, что необходимо сделать, какие шаги для того, чтобы полностью эту ситуацию закрыть, принять решение и прояснить все, что в ней происходило. Далее, деньги. Деньги будут в этом месяце, но они будут медленно к вам поступать. Наконец-то вы выйдете из состояния повешенного и войдете в свою ресурсность. Хочу, могу и делаю. Все, что вы будете предпринимать, принесет вам финансовые вливания. И это принесет наслаждение, и вы почувствуете энергии победителя в августе месяце. Далее отношения. Угу. После того периода, когда вы дистанцировались от всех, от близких, родных, любимых людей, настанет период, когда вы сбросите со своих плеч тяжесть. И ваша жизнь стремительно начнет меняться, и судьба будет на вашей стороне. Все перемены, которые будут происходить в августе месяце, очень сильно будут влиять на ближайшее будущее. Конечно, состояние у вас будет качелеобразное, вы будете ощущать то радость, то разочарование, но я вам хочу сказать, что в этом периоде вы познаете свою мудрость и будете принимать только мудрые решения. А самое главное, вы на самом деле сбросите тяжесть со своих плеч, которая вам долгое время мешала радоваться этой жизни. Замечательно. Так, ветер перемен месяца. Что изменится? Поменяется все. Я вам еще раз говорю, у нас несколько раз выпадали арканы, которые подтверждали, что вы будете выходить из своей двойственности, вы действительно сделаете выбор и из нее выйдете, сможете четко очерчивать свои границы, доказывать свою правоту, и вам откроются какие-то тайные знания, кто пытался ими владеть, либо для кого-то прояснится какая-то ситуация. И следующее, что произойдет в вашей жизни, вы отправитесь в путешествие. Вы на самом деле чего-то очень долго ждали, может быть, оформление документов, может быть, какого-то решения официального. Период ожидания заканчивается, и вы отправляетесь в свою поездку, которая принесет вам долгожданную смену обстановки и энергии. Вот это изменится. Итог. К чему же вы придете? Ну, во-первых, итог. К чему вы придете? Вы из состояния разочарованности выйдете в состояние движения вперед. Это во-первых. Во-вторых, я вам хочу сказать, что действительно та тайна, которая вам
откроется, прояснит всю ситуацию между вами и вашим партнером. Между человеком, который яркий, харизматичный, подвижный, постоянно находится в движении, преодолевает все препятствия. И, наконец-то, вы выйдете из своих ограничений. Вы преодолеете все то, что вас ограничивало. Разрешите все проблемы, которые вас сдерживали ваши движения. И двинетесь, конечно же, вперед. Подсказки. Какие же вам подсказки, дорогие друзья? Вам подсказки. Перестаньте агрессировать в отношении других людей, потому что на самом деле те люди, которые вас окружают, они вам желают только добра. Вы сегодня чувствуете, как будто вы находитесь в каком-то болоте. Вам подсказывают, прежде чем принимать какое-то решение, взвесьте все за и против, а затем уже двигайтесь вперед. Вот такие вот подсказки для вас, дорогие друзья. Ну что ж, я думаю, по прогнозу, который мы посмотрели, месяц довольно-таки удачный. Тем более на подколодной карте основной аркан, самый светлый, самый яркий и самый сильный Солнце. Так вот, я желаю вам всем удачного августа месяца, чтобы все перемены, которые происходили в этом месяце, принесли вам только удовлетворение и радости. И, конечно же, Солнце вам в этом месяце. Пока-пока.